ВАЗ-2114. По прямой на мелких кочках стук с правой стороны. Причина — реактивная тяга бьет от шкив. А причина оказалась проще. Порвалась подушка. Заменили на новую, расстояние немножко поднялось. То есть, чтобы понимали, бьет вот в этом месте. Вот. Реактивная тяга бьет об шкив. Поменяли, расстояние увеличилось. То есть поставили новую. Все, теперь вроде тише работает. Шума нет, не бьет. Основная причина, имейте в виду.